Уважаемые друзья, сейчас против вас играет певец Марк Савер. Слушаем аудио вопрос. отойдите назад, сейчас будет маскарад. Да, да. Слушаем ответ. Сейчас Кирюха придет. Он вчера все. Да. О, идет, идет. О, изменился. Прическа другая. Прыщи прошли, смотри-ка, да. Ну давай, рассказывай, что, как там, ну как, ну как, ну как было. Ну? Вы как к ней в 10 часов приехали, а сказал, что здесь приедут родители, и 8 надо уезжать, да? Серьезно, ну, расскажи, ну серьезно, ну не разу, не А ты с ними или нет? Ну понимаешь, ты в носках или без носков? Слушай, а ты в носках-то не в воде, опять без носков, то не, не мерзну, да, слушай, расскажи, а? Ну ни разу бы не было слушай, А вы когда все закончили, вы ты сказал, что надо такси вызывать, а второй раз вставать. И... Или вы еще попаляете и поговорили? слушай, ну расскажи, ну, серьезно, а правда, что после первого раза, на второй раз вообще не охота! Игорь Олегович, может я просто стига скажу, если... Ну я думал, как-то по оригинале придумаю, что... В случае в египетском отеле. Тук тук. Тук тук. Тук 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 тук. Откройте дверь. Вас беспокоит менеджер этого отеля? О, у нас очень беспокоит менеджер этого отеля. Слушайте, у меня есть ключи от всех дверей, я сейчас сам открою дверь. У него есть ключи от всех дверей. Я всегда был Все, я открываю. Ой, народ, вы вообще кто такие? Мы вообще где такие? Вы в президентском номере, вы уже шесть дней не можете съехать. Вы будете съезжать или нет? Нет. Серьезно отвечайте. Нет. Почему в нем нож? Да мы на кабана охотились. На кабана охотились. А почему в джакузи пельмени?